Добрый день, сейчас мы сделаем пакет трейсер 6.4.5. Настроим NAT статический. И давайте сразу начнем. Нас здесь просят пинговать, и просмотреть с помощью Capture Forward, как проходят пакеты. Сделайте это обязательно, потом изучите разницу. А мы сразу перейдем к настройке. Так, открываем R1. Enable configure terminal. И здесь давайте посмотрим настроенный NAT. В config зашел. И видим, что у нас нет настроенного NAT. Еще можно такую команду выполнить. И здесь тоже никакого результата, потому что он у нас еще не настроен. Давайте его сейчас настроим. Вводим команду ip-nat-inside source static из 172.16.16.1 к 64.151. Копируем ее и вставляем. Это в конфиге делаем теперь уже. Вставляем. Готово. И теперь нам нужно... То есть мы настроили NAT-pool. Теперь нам нужно указать, на каких интерфейсах, как он действует. Заходим в интерфейс G00 и говорим, что это внутренний интерфейс, внутренней сети. IP.NET Inside. Готово. Теперь давайте еще раз выполним. End. Выйдем сюда. И еще раз выполним show run include NAT. И видим, у нас здесь уже появились команды. IP.NET Inside и IP.NET Inside Source Static. И если мы show IP.NET Translations выполним, видим, что у нас появилась одна трансляция. Так, вот она. Сейчас я расширю. Inside Global и Inside Local. Все. То есть у нас будет преобразование теперь NAT. И вы должны сделать такой же пинг, как делали до этого. И посмотреть, что изменилось в пакетах. То есть в симуляции смотрите пакеты, Destination IP и смотрите, как он меняется. Так, что у нас еще просят здесь выполнить? Assessment Items. И еще на серийном NAT мод нужно настроить. Так. На серийном S3.0 R1 мы не настроили. То есть мы настроили только порт, который внутренний. Нам нужно еще внешний настроить. Conf T, интерфейс S3.0, IP.NAT outside. Все. И можно еще раз, я закрыл, выполнить команду сейчас. Show IP.NAT translation. И... Нет, это не тут. Show run include NAT. Все, у нас еще и появился NAT outside. То есть это тоже правило, но мы для него указали, какие порты внутренняя сеть, а какие внешняя сеть. Хорошо, на этом все. Можно заканчивать. Пока.